Отвалилось все. Они обе сложились. Надувать будете, они обе встанут. Ну да, да. Встанут они. И бак сам заварится. Так. Я с рынка торопился. Ты уже надуваешь, а ты все фотографируешь. Да там дырка, видишь, я надуть-то из-за дырки не могу, да? Давай я буду выжимать. Это так должно и быть. Мангал, елка! Как она туда попала? Это мантышница. Это нам подкинули, да? Проклятые немцы положили, блин. Так, есть канистра ответственная, так солярка. Это маленькая пойдет. Возьми этот, Стас, там есть. Сейчас. Он комфортно, блядь, у нас же идет, у меня собака, поставим ему бочку 200-литровую. Пластмассовую. Тут не выкладываешь, меня там не надо. Пластмассовую бочку ему туда поставим. О чем Я мне? в розыске, меня найдут нахуй. О чем мне предлагали, блядь, пластиковые баки? Ну хорошо, елки, ну надо брать что? А что? Да не за пластик. Бак улыбается нам, ёпта. Та-да-дам. А вот так не видно, что он это там этими винтом просто весь нахуй. Там вроде вот смотришь, он ровный. Через камеру. А на самом деле он там весь в буграми. Ну тут-то да, тут. Тут же говоришь,
Страшная, конечно, штука, как получилось. Но ездить будет. И слесарево сечение, блин. Так бы не вскрывали, если бы не упали перегородки вот эти. Успокоители. Они бы там все попереломали, если бы заварили. Пришлось раскрывать их и вынимать. Вот эта вся движуха вот из-за этого все была. Ну, вроде что, заварили. Не самый стрёмный вариант, скажем так. Килограмм пластилина или шпаклевки вообще бы как новый. Ну вот, по факту. Ну, зажигание включим. Стас там четко откалибровал вот этот поплавок. Этими штрапсами, блин, пластиковыми. Откалибровал. Никто еще так не калибровал, да? Ну да, да.